Готовится друга пифинальная пара и дуже хорошо, что на первом корте також готовится будут играть. Так, в финале у нас Дмитро Карачанский Александр Князький. Так, тут надо. Князьки вперше принимают участь. Я также Я еще поглядываю на правильность произношения. И Наталья Князька вот поздравляет супруга финалиста, но Наталья уже за третью позицию будет встречаться с проигравшей парой другого пифинала. Итак, встречаем пифиналистов. Конечно, это нам знакомые Владимир Бондаренко, Константин Пресежнюк, пара. И, конечно, нам знакомая Козлыцкая Марина и Притула. Ну, Сергей хочется назвать, надо уточнять. Тут пока давайте имя сложное тут информацию добыть. Так, или Руслан. Или Руслан. Есть два варианта. Так, сейчас пойдем узнавать. И обожаемого гарной игры, глядачам просмотра и гарной трансляции дякую за